Буду. Ой, сейчас ровно летит, я его тримировал. Угу. Ну, без паники. Сажаю потихонечку. Нет, нет. Поднимайся выше, выше. Не надо снимать. Да я только наблюдаю. Все хорошо. Разворачивайся. Так. И давай, все, пускайся высоко опять. Высоко. Да, снижай высоту. Разворот, наоборот. Да. И начинай. Все, и вот оттуда начинай. Отлично. Сильно не гони. На нас. Не сильно, вот так плавненько. Над мальчиком, над ним там прилетел. На большой, видишь, скорости он плохо. Вот тяга уже начинает. Ну, сейчас уже гораздо лучше сейчас уже. Все. У меня 2 раза.